Добрый день, Виктор Вячеславович. Я бы очень хотел, чтобы вы прокомментировали последние перестановки в правительстве и вообще в системе власти Казахстана, на самом ее верху, конечно, и сделали бы свои выводы о том, что это означает для политического развития страны и для архитектуры его государственного управления, и в том числе структуры власти в высших эшелонах государства. Алексей, добрый день. Я думаю, что любое государство, конечно, ищет свою форму управления и свою структуру управления государством. Но я думаю, что за те 20 с лишним лет, что у руля Казахстана находится президент Назарбаев, уже можно было бы выработать определенную структуру и смело двигаться вперед и во главу угла поставить человека, как это продекларировано в Конституции Республики Казахстан. Но глядя на то, что происходит сегодня в Казахстане, я определенно понимаю, что многие финансовые группы, кланы, действующие сегодня в Казахстане, оказывают огромное влияние на президента Назарбаева, который по ряду, так сказать, причин и возможностей, может быть, чисто своего здоровья и возраста, он скатывается на позиции, когда соглашается с тем или иным предложением того или иного клана или той или иной группировки. Мы всегда видели, что во главе правительства были представители, которые рекомендовали финансовые группы Казахстана. Я хочу сейчас назвать фамилии, можно с самого первого премьер-министра Казахстана пройти до последнего. А о каких конкретно сейчас кланах идет речь? Я думаю, что сегодня первый клан, конечно, это главный клан, это клан Назарбаева. Это южная группа, это немногочисленный род Шопрашты, который занял ключевые многочисленные позиции в Казахстане сегодня. Видите, какое несоответствие? Малочисленный род, многочисленные ключевые позиции в Казахстане. И это несоответствие, оно приведет, я думаю, к определенному краху в схеме управления Казахстаном. Я вот смотрю сейчас на структуру управления Казахстаном, на эти министерства, и бегло так посмотрел, изучив кандидатуры министров, могу прямо сказать, что сегодня 13 министров южного клана, 3 представителя – это Карагандинская область, там, где президент работал, и только один единственный министр сегодня, министр обороны Джаксибеков, родился в Кустанайской области. Но это чисто, так сказать, родился он там, а остальное все время он провел рядом с президентом. И что в нем сегодня больше, шупраштинцы или кустанайцы? Это надо еще посмотреть, как говорят в народе. И я думаю, что вот эти перестановки сегодня, назначение первым заместителем премьер-министра Бахытжана Сагентаева, я его хорошо знаю, это все-таки сработали под личность, под Бахытжана Сагентаева. Вы посмотрите, когда случилось ЧП в Жанаузене, и когда Крымбек Кушербаев вынужден был оттуда уйти и стать советником президента, затем первым вице-премьером Казахстана, и в дальнейшем его перемещают на свою родину, в Золотинскую область. Можно двояко сказать. Первое, дали возможность ему, так сказать, исправиться в своей области, откуда он вышел. И второе, это просто смещение с ключевой позиции в правительстве и назначение своего человека Бахытжана Сагентаева, который является близким человеком президенту Назарбаеву. Если вы помните, Рахат Алиев описал в книге, как на одном из праздников, юбилеев, где присутствовал Назарбаев, в конце праздника занесли коробку с тортом, и когда открыли коробку, там оказалась граната, которая не взорвалась. И это круто изменило отношение Назарбаева к жизни, и после этого он все негативные вопросы, которые необходимо было решать, поручал другим людям. Сам ни с кем никогда не вступал в конфликтные ситуации. И вот сегодня в ключевую позицию в правительстве вышел Бахытжан Сагентаев. Создали специально под него Министерство регионального развития. То есть вы считаете, что само по себе создание такого министерства не было вызвано какой-то необходимостью в государственном управлении? Это было создано исключительно под конкретного человека? Алексей, ну посмотрите,
16 регионов в Казахстане, 14 областей и 2 города республиканского значения. Есть Министерство экономики и бюджетного планирования, есть Министерство финансов, есть премьер-министр. Все вопросы по региональному развитию решаются вот в этом треугольнике. Ну и плюс таким, конечно, соответствующим регионам. Если взять курс на какую-то самостоятельность региона и дать возможность Акимам работать так, как необходимо населению того или иного региона, той или иной области. Поэтому сегодня первый вице-премьер-министр регионального развития будет вмешиваться в деятельность министра финансов, министра экономики и прямо или косвенно будет мешать премьер-министру работать в этом направлении. Это та же политика Назарбаева «разделяй и властвуй», хотя премьер-министр тоже карагандинец и очень близкий к президенту человек, но даже здесь он создает условия, чтобы были противоречия. Поэтому я твердо убежден, что это министерство создано специально под человека, и этого человека назначили первым заместителем премьер-министра Казахстана. О каких кланах еще идет речь? Я думаю, что 2 следующих клана, которые были и действовали в Казахстане, это клан Дариги Назарбаевой, когда ее супругом был Рахат Алиев, и клан Тимура Кулебаева. Они сегодня, после того, как Дарига сдала Рахата Алиева, объединились. И я думаю, что вот сегодня экс-супруга президента Назарбаева Сара Назарбаева, плюс Дарига Назарбаева, Тимур Кулебаев, и можно смело сюда еще ряд лиц отнести, они сегодня объединились, и у них есть жажда, так сказать, получить по наследству власть в Казахстане. Они вынашивают идеи дальнейшего демократического развития Казахстана, демократизации всех процессов. Дарига очень сегодня смело выступает в парламенте, полемизирует с руководителями министерств, ведомств, правительства Республики Казахстан, высказывает свои крамольные мысли и так далее. То есть налицо идет активизация семьи, первой семьи и детей от первого брака президента Назарбаева. И я понимаю почему. Потому что они сегодня обижены. Назарбаев, конечно, сегодня занимается укреплением своей последней семьи, где у него есть 2 законных наследника, которых он хочет вывести в и, может быть, вынашивает идею дальнейшей передачи власти, по крайней мере, старшему своему сыну. И неожиданно здесь появляется еще, я бы сказал, группировка, которая занималась внешнеэкономическими вопросами Республики Казахстан, то есть бывшие министры внешних связей Республики Казахстан, то есть министры иностранных дел. Посмотрите, тот же Токаев сегодня, тот же Идрисов, тот же Саудабаев, тот же Тажин был министром иностранных дел, и Абыкаев был первым заместителем министра иностранных дел. Эти люди через Министерство иностранных дел сделали максимально для того, чтобы выровнять отношение к Казахстану у мирового сообщества, и которые представляли Назарбаева как невесту на выданье, которой необходимо решить ряд вопросов. И посмотрите, сегодня опять же это внешнее ведомство открыло посольство в Швеции, хотя там раньше был посол по совместительству. Я усматриваю здесь желание Министерства иностранных дел продолжить работу по присвоению Назарбаеву Нобелевской премии мира. И эти люди, конечно, я подчеркиваю, сделали очень много. Тот же Саудабаев сделал очень много, будучи послом в Соединенных Штатах Америки. Так уж получилось, что мне повезло. Когда он был послом в Америке, я был с 2 визитами в Соединенных Штатах Америки и присутствовал на встрече Саудабаева с сенаторами и конгрессменами. Специально выезжали в регионы, и он встречался с этими людьми и пропагандировал
те процессы, которые идут в Казахстане. Для того, чтобы повернуть общественное мнение руководства Соединенных Штатов Америки по отношению к Казахстану и к Казахгейту, особенно к Казахгейту. И когда вопросы в 2006 году практически были решены по Казахгейту, вдруг очень хитрый ход сделал Карим Масимов, который обошел всех и стал премьер-министром в 2007 году, и на долгие годы стал самым близким человеком к президенту Назарбаеву. И вот это возвеличивание Карима Масимова, создание определенных условий, я считаю, чревато определенными последствиями. Почему? Потому что Карим Масимов – это завербованный агент Комитета государственной безопасности Союза СССР. А комитетчиков бывших не бывает. Мало того, он родился в Китайской Народной Республике в Синьцзянь-Уйгурском автономном округе, и он уйгур по национальности. Я сам видел его карточку лечебную в 4-м управлении Минздрава Казахстана, где четко написано была национальность уйгур. Сегодня он записан казахом, но ведь основную массу живущих в Казахстане, в частности, коренной нации людей не обманешь. Они могут долго терпеть, но когда почувствуют, что их обманывают, они могут взорваться, тогда уже остановить будет их просто невозможно. То есть дальнейшее повышение роли Карима Масимова в обществе Казахстана чревато определенным взрывом основной нации Казахстана. Получается так, что Карим Масимов возглавляет какую-то свою собственную сегодня группу в иерархии политической Казахстана? Карим Масимов сегодня является очень близким к Тимуру Кулебаеву. Это очень близкая группировка. Но Масимов, видите, он близок к президенту, близок к Тимуру, близок к тем, кто является сегодня сильным. Представляете? Вот он наработал такой истаблишмент. Будучи премьер-министром, он в России хорошие отношения выстроил, в Китае хорошие отношения выстроил, в Соединенных Штатах Америки выстроил хорошие отношения. То есть у Карима Масимова есть свои, так сказать, претензии на власть Казахстана. Ну и я думаю, что в этой ситуации, в противовес Кариму Масимову, можно было бы предложить президенту Назарбаеву кандидатуру, так сказать, национального толка Тасмагамбетова, который выстроил сегодня великолепные отношения со всеми членами семьи Назарбаева. Первой супруги, детей первой супруги, Тимура Кулебаева, последняя супруга Асели Сабаева. Со всеми у Тасмагамбетова хорошие отношения. Но, еще раз подчеркиваю, он человек националистического толка. Это тоже чревато определенными последствиями. И вот, если посмотреть сейчас, то ярко вырисовывается ситуация. Назарбаев, род Шупраштыль – это клан номер один. Клан номер два – это дети и супруга первая от первого брака. Внешнее ведомство, так сказать, бывшие министры иностранных дел и сегодняшние специалисты, работающие в Министерстве иностранных дел, которые отрабатывают вопросы повышения дальнейшего имиджа Республики Казахстан и, естественно, президента Казахстана. Это те, кто сегодня будет бороться за власть. Но промелькнула еще одна интересная ситуация, что один из заместителей службы охраны президента, в частности, первый заместитель, ушел из службы охраны президента и возглавил свою структуру. В связи с чем все это происходит? Я прекрасно все понимаю. Если здоровье Нурсултана Назарбаева сегодня вызывает какую-то тревогу, то завтра может получиться ситуация, когда Нурсултан Назарбаев не сможет выполнять функции президента Казахстана по состоянию здоровья. И в этот момент важно будет, кто будет находиться рядом с президентом в этот момент. Кто объявит, что он заболел, что он не может сегодня что-то сделать,
выступить, что-то сказать, подписать и так далее. Но вместе с тем подписать у президента Назарбаева как бы указ о назначении руководителем Сената Казахстана нужного человека для того или иного клана. Этот человек, указ обнародуется, кандидатура предлагается, его избирают на заседании Сената, и на следующий день объявляют, что Нурсултан Назарбаев не в состоянии выполнять функции главы государства. Все это будет проведено таким образом вне плоскости публичной политики, за рамками публичной политики, и до того, как будет сообщено об этом широкой публике? До того, как они объявят, все это будет приведено в соответствие, и все будет поставлено на законную основу. Сегодня много слухов ходит, что Ахмеджан Исимов будет возглавлять Сенат Республики Казахстан. А Кайрат Мами, наверное, опять уйдет либо председателем Верховного суда, а может быть прокурором республики генеральным уйдет. То есть сегодня начали предлагать свои варианты уже непосредственно люди, которые влияют на атмосферу в Казахстане. В этой связи я бы хотел сказать еще одну такую крамольную вещь. Нурсултан Назарбаев заключил договор с своим советником Тони Блэером. Он уже 1 год отработал, и по окончанию 1-го года контракт был продлен, и сумма вознаграждения оказалась почти в 2 раза выше, чем то, что получал Тони Блэер до того, как вновь был контракт с ним заключен на следующий год. Что получили казахстанцы от этого? Налогоплательщики Казахстана получили дополнительные расходы, понесли за счет выплаты вознаграждения Тони Блэеру. Тони Блэер приглашен был для того, чтобы помочь правительству Казахстана развернуть работу по демократизации общества, по, так сказать, организации работ по свободе слова, свободе, так сказать, информации и так далее, и так далее. И сегодня казахстанцы не получили этого ничего. Мало того, может быть, по рекомендации Тони Блэера были закрыты более 40 электронных средств массовой информации в Казахстане. И здесь уместно вспомнить, когда Нурсултан Назарбаев давал интервью журналистке из одного ведущих российских телевизионных каналов, где он очень четко сказал, что ни в коем случае, с учетом того, что произошло в Северной Африке, в Ближнем Востоке, где социальные сети сыграли свою роль, мы не будем закрывать электронные средства массовой информации. Самое главное, чтобы работники IT-технологий нашей страны заготовили уже свои контенты для того, чтобы можно было моментально ответить на то, что появляется в социальных сетях, в интернете. Вместе с тем, прошло совсем немного времени после этого интервью, и в Казахстане закрыты более 40 электронных средств массовой информации. Ну, может, он имел в виду закрыть оппозиционные СМИ, открыть провластные. Таким образом, общее количество сохранится. Так вот, я предложил бы Нурсултану Назарбаеву, учитывая то, что Тони Блэер очень умело и грамотно ввел Великую Британию в войну с Ираком, когда ложно было доложено парламенту о том, что в Ираке имеется оружие массового уничтожения. И сегодня под напором мировой общественности, вы помните, бывший премьер-министр Гордон Браун создал комиссию, и эта комиссия работает, и Тони Блэер уже несколько раз допрашивался на заседании этой комиссии. И следующий шаг, так сказать, Тони Блэер был советником у полковника Каддафи. Что произошло с Ливией, мы тоже видим. Так я бы предложил Нурсултану Назарбаеву расторгнуть совершенно необоснованный и очень дорогой контракт с Тони Блэером как советником главы государства,
а лучше заключить уже конкретный контракт с новым президентом, пригласить нового президента извне. К примеру, Николя Саркози очень хорошо подходит на эту кандидатуру. Или ту же Кондолизу Райс, почему не пригласить? Конкретно поставить задачу, политические вопросы, да, пусть уходит господин президент в соответствии с законом на место лидера нации, как Аятолла Хамейни в Иране, пусть будет лидером нации, а пригласит управляющего, который наведет порядок в экономике и будет работать на конечный результат, на повышение благосостояния, так сказать, всех жителей Казахстана, а не определенного клана Назарбаева. И в этой связи я бы еще хотел сказать слова Маргарет Тэтчер, когда Тони Блэйра избрали на пост, так сказать, председателя лейбористской партии, она сказала, что это самый опасный из лейбористов сегодня в Великой Британии. Она в тот момент времени увидела опасность, которую несет Тони Блэйр для Великой Британии. А ведь в свое время Маргарет Тэтчер симпатизировала нашему президенту Нурсултану Назарбаеву. В дальнейшем поменяла свое отношение из-за того, что авторитаризм в дальнейшем в Казахстане начал процветать, и сегодня он широко расцвел в Казахстане. Или, может быть, предложить Нурсултану Назарбаеву сделать президента переходного периода, как это было в Кыргызстане, Роза Тумбаева, президент переходного периода. И когда уже процессы стали уже явно необратимыми в дальнейшем, и уже невозможно в том же Кыргызстане ввести авторитарный режим, и она ушла, и дальше общество начало развиваться по демократической цепочке. Почему бы этот вариант не предложить президенту Назарбаеву? Но в дальнейшем уже нельзя так дальше жить и работать в Казахстане, потому что сегодня все законодательство работает только на одного человека, во имя человека. И все знают имя этого человека, Нурсултан Назарбаев. Если подводить итоги из нашего с вами интервью, правильно ли я понимаю, что речь идет сегодня прежде всего о попытках путем всевозможных преобразований на уровне управления обеспечить преемственность власти, с другой стороны подыскать хоть какую-то кандидатуру на роль преемника для того, чтобы эта конструкция вся каким-то образом сработала в напряженный момент. И уже сейчас в этой борьбе четко ощущаются интересы нескольких группировок, о которых в том числе вы упомянули. Правильно ли я понимаю суть вещей? И правильно ли я понимаю, что уже многие люди начали участвовать в этом забеге и делают ставки на смену власти, скажем так, на свой сценарий смены власти? Алексей, правильно вы меня поняли. Это, так сказать, мой посыл к тому, что может произойти в Казахстане. И я высказываю, может быть, крамольные мысли о том, как можно сегодня изменить этот процесс и что необходимо сделать в этой ситуации. Если уже руководство Казахстана само не в состоянии отрабатывать вопросы, связанные с дальнейшим развитием Казахстана, и нанимаются наемные работники, которые не отвечают тем требованиям и запросам, которые ожидает общество от этого советника главы государства. Значит, надо искать новые пути, новые подходы. Я думаю, что вот эти преобразования, которые прошли в начале этого года, и назначения, они не являются окончательными на этом этапе. В ближайшее время мы, конечно, почувствуем и изменения, я уверен, в силовых структурах Республики Казахстан. И это не за горами, это видно невооруженным глазом. В ближайшее время, я думаю, что президент Назарбаев примет соответствующее решение
поскольку есть определенные моменты по наработке негативных моментов отдельных личностей, которые сегодня руководят силовыми ведомствами Республики Казахстан. Виктор Вячеславович, спасибо вам большое за то, что вы предоставили свою точку зрения по таким важным вопросам для сегодняшней жизни Казахстана. Спасибо, Алексей.